Тут такая трагедия получилась, мы хоронили человека. Вся толпа шла сюда. Только дошли до этого перекрестка, долетать зашумело что-то в, в воздухе, вот там взрывается где-то метров сто отсюда. Люди сразу ринулись в эту сторону, а потом раза два или три, но все паники, люди убегают сюда. Мы все пошли, надо было ехать туда, поминать. Все сюда. Мы вот я подшел по этому забору с, ребенком, с женой. А сын шел сзади, и тут все остальные вышли, на дорогу идут. Слышу шум оттуда. Слышу в низкой высоте, на низкой высоте летит. И тут взрыв. Я, я слышу, шум, говорю, жены не падай. И мы вот там метров 30 отсюда упали. А тут люди, понимаете? поворачиваюсь, я поднялся, ничего не мне поворачиваюсь. Тут туловище, это самое, горят туловище, по пол туловище, ног нету, рук, головы нету. Мой сын, я сразу же своего сына, но ну, отец как. Бегу сюда по над забором, уже ни за что не думаешь, смотрю, люди под забором, люди лежат, все окровавленные, лежат, убитые. Сын мой лежит, лежит рука оторвана, так, кисть оторвана, нога тут, сзади ранение, с головы течет. Я не знаю, что делать, рвать на себе, ну невозможно, ну что уж рвать. А тут я рядом живу, побежал, жгут, надо перевязать руку, потому что потеряют кровь, все. Пробежал, перевяз, перевязал руку, что, ну скоро нету, люди тут финиш, тут там шумят, кричат там. Ну и тут, там, тут человек, наверное, восемь лежало, в сеть, то без рук, без головы, туловища пополам. потому что уже что-то тут. Вот, Да тут было-то что, я не знаю, что за снаряд Ну такой, наверное. Ну, земле торчит. то кусок торчит. Вот, вот, вот. Ну, здесь трупы валялись растерзанные. И 17 человек, у кого руки, у кого ноги, у кого пальцы. Пострадавшие. Блять, падай на землю! Вот так. Обе мы как свалились на землю. У меня вот голова на голове полна голова пепла была, я когда встала. Пепло, это горел волос. А у меня, что вон, у меня там или летел и пепел, вот или кусок и куски мяса беда. летели. Ну но вся спина моя была горячая. А у этой вон кусок Если упал косинка, на, на косынку, Это мы лежали. Косинка. А осколки полетели дальше. Вот две женщины что же пошли, их ранило. Осколок Осколками. один вот здесь нашли. и вот он упал. Прям а второй такой осколок а второй, мы видели а утром. Вот тут зоя, вот прям на ляде. Это, я говорю, и мы говорим, мой, ну у нас, у нас ангел, наверное, спас да. вот из-за этого, что за ним некому смотреть. Вот он остался, он не ходячий никакой, лежачий человек. И вот нас просто бог отвел от этого. Нет. Вот только так думаю. Все волосы посидели за одну ночь, от этого первого сгорели. Вчера начали искать лекарства, там, побегали по, по аптекам. Нету таких лекарств. И теперь я не знаю, кто, а кто это, а что там жена? А этого парня, жена. Тоже оторвала и голову и двое детей маленьких. А кто это? Слушайте, над нами просто смеются, смеются. Честное слово, поставили блокпост там, блокпосты, мы не знаем, кто стреляет.